ТК14. Может какие-то результаты он уже вам дал? Но ну, мне нравится то, что я чувствую, мне нравится. Я пробую вот на ножки, я пробовала на, как я говорю, извините, горбинушку вчера. Да, Холочку. Да. И я действительно вчера домой пришла, и после этой процедуры, ну, как-то вот шея легче. легче. Да, да. да. Ну и вот здесь, вот в этом месте, где в мне... области пояса да, мете, у меня ведро, да? и вот мы уже пару раз туда ставили, ну, надо сказать, что да, вот вчера я и в огороде мне легче на эту ногу, поэтому я как-то вот уверовала, и думаю, ну, идем дальше, что тянуть резину. Вечер, вот? и да, да, вот. вот То есть на... пояс Миракл вам снял боли, да? да легше работать, легше рухатися, И вы, вы решили, если а он мне помогает в салоне, то дома будет и красиво. Да, краще. быстрее дело придет. Uh, как вы считаете, в такой час нужно вот, вкладывать в себе в свое здоровье? Ну, я считаю, что очень надо. Я давно знаю, что таблетки не лечат. Поэтому нужно искать альтернативу, и в данном случае я верю, что поможет, тем более, что эти пояса, но это на всю оставшуюся жизнь. Да, Ты для деньги. всей семьи. Да, и его можно взять с собой и в любом случае пользоваться. И вся Вкусно семья будет использовать да. да, вся семья, да, и удобно. Ради, что попали в акцию? Конечно. Конечно, всегда приятно, когда даже мелочи, и все равно приятно. Тут целый да. пояс, правда? Да, да. Добрый, мы вас щиро витаем. Э, какие будут ваши побажания вот нашим відвідувачам много вес? Ну, во-первых, ходить, получать результаты и приобретать, пользоваться. Потому что вот в дома и возьмут, попробуют дома. И, и, глядишь, и тоже возьмут. Да, бо в дома это правильно, <свят> да,